Так, мужики, всем привет! Мужики, девчонки, владельцы, в общем, вот этого вот замечательного автомобиля Лада Веста. У меня Веста получается СВ, 19 год, в эксплуатации. Ну вот сколько, уже 1,5 года получается она у меня в эксплуатации. Все бы ничего, пробег 26 тысяч. Все бы ничего, все отлично, никаких проблем не было. И вот одна из проблем коснулась тоже и меня. Это проблема правой верхней опоры двигателя, подушки. Она загремела, застучала. В процессе поисков проблемы данного стука, то есть были проверены суппорта, так как этот стук шел справа, и он очень был похож на грюк, вот этот бряканье при преодолевании каких-то кочек, неровностей, там похож был на звук суппортов. Потом в результате проверки суппорта оказались вообще прям все на месте, мертво стоят, никаких там ни шата, ни болтаний, ни грюков, ничего нет, колодки нормальные, отличные. То есть, ну, видосы я не буду уже выкладывать, добавлять там колодок этих всех, все это видели. Вот, буду рассказывать так те моменты, которые вот именно меня коснулись и как я их победил. То есть, вот, дальше посмотрели стойки, там стабилизаторы, все вот это вот в подвеске, то есть подвеска тоже все намертво, все четко, все на местах. В процессе поисков наткнулся на видео в ютубе, что данный звук может идти от подушки двигателя. Естественно, мы туда залезли, и естественно это оказалась подушка двигателя. В результате визуального осмотра мы обнаружили, что там уже довольно-таки изрядная выработка получилось на вот этих вот уголках таких, которые к корпусу подушки идут. Вот, много видосов посмотрел, кто как побеждает. Кто-то побеждает, получается, этот стук, подсовывают туда какие-то железные конструкции, кто-то подсовывает шланги. Вот, мы решили пойти немножко другим путем. Один знакомый подсказал, чем можно победить данную штуку. Таким способом он, получается, побеждал на автомобиле Opel. Какой марки не знаю, но вот на автомобиле Opel он побеждал данную проблему тоже с подушкой. Термоклеем. Термопистолет, термоклей. То есть берем термопистолет, мы взяли, залили полностью корпус подушки, подождали, пока это все дело застыло, остыло, поставили подушку на место, проехались. Стук абсолютно весь ушел, абсолютно весь стук, то есть машина, тишина идеально. Но после того, как мы проехались по улице, у нас зима получается за окном, клей этот застыл, замерз, и появился дичайший, просто дичайшая вибрация на кузов. Просто вибрировало так, что, блин, ну, девчонки, наверное, обрадовались бы такой вибрации в машине. Но мы только огорчились. Поехали обратно в гараж. Вибрацию эту мы пытались победить. Сняли подушку опять. Насверлили дырок в этой субстанции, в этом термоклее. Поставили подушку, поехали. Вибрация стала намного меньше. Процентов, наверное, на 70 она стала меньше. Но, тем не менее, она осталась. Мы ее не победили полностью. Далее, что мы сделали далее? Выковырнули, получается, этот весь клей по кругу, то есть полностью его выковырнули. Мы хотели сделать что? Хотели подсунуть шланги. То есть следующий этап нашего борьбы с этим грюком, стуком, бряканьем. Хотели подсунуть шланги. Но мы выковырнули по кругу весь клей и решили оставить только в одном месте. Вот между вот этих ножек, которые внизу подушки идут, внизу опоры. Извините, оставили только там, между вот этих ножек. И решили попробовать. Поставили подушку на место, выехали, проехались по всем кочкам. То есть, ну, изначально выехали из теплого гаража, естественно, вибрации никакой не было.
И что удивительно, ехали по кочкам, не было ни стуков, ни грюков, ни бренчания никакого. То есть, ну, это было тоже так нас удивило. Мы поездили, машина постояла, мы завели на холодную. То есть единственный момент, на холодную была небольшая маленькая вибрация. Только на холодную. Машина прогревалась, вибраций снова никаких не было. Передачи переключались отменно, не было ни грюков, ни стуков на кочках, ни вибраций. Вот, в результате что? Получается, мне помог вот данный способ, то есть без монтажа каких-то там железных конструкций вот этих. Ну, в принципе, все видео, которые я смотрел, все говорят, что данные конструкции подкладывают, металлические конструкции в подушку, шланги подкладывают. То есть они все помогают от брынчания, от стучания, то есть от стуков, от всех данной подушки. Но почему-то никто не говорит про вибрацию. Потому что вибрация в любом случае будет однозначно на кузов, потому что становится жестче конструкция. И не знаю, что как. В любом случае, то есть вот этот способ мне помог. То есть мы оставили термоклей между ног у этой подушки, и пусть он там и остается. Насколько это будет, надолго ли его хватит, то есть вот в условиях зимы сейчас он пока что держится. Вот уже я сколько, уже неделю я катаюсь. Все вообще отлично, замечательно, как новая машина. Как поведет себя летом в жару, когда он будет нагреваться, я не знаю, потечет он, не потечет, он останется там. То есть это все будет позже, в процессе эксплуатации. Я, естественно, это все потом выложу, покажу. Но на данный момент отлично, я доволен, то есть мне это все прям помогло. Поэтому, если кто-то будет пробовать данный метод использовать, там, заливать термоклеем какие-то полости, может, в каких-то других местах, может, как-то, пожалуйста, отпишитесь, покажите, что как, результаты тоже. Либо видео выложите мне, либо отпишитесь. В любом случае, кому понравилось данный способ, метод, ставьте лайк, там, я не знаю, подписывайтесь на канал, если интересно, потому что буду выкладывать тоже дальше подробные видео, как я что делал. Далее там будет тоже с концевиками, много видосов смотрел, тоже пробовал сам. Есть результаты, буду выкладывать потом позже видео. С там клапанами от сорбера, там с резиночками, со всем вот этим, с злободневными этими резиночками, то есть я не знаю как. Вот. А так, в принципе, все. Всем пока.